А почему ты не говоришь, что вот Данилевский говорит, что понятие Русь до сих пор непонятно для, для ученых, потому что оно многогранное, у понятия Руси очень много понятий, и в разное время оно означало разное. Ты за это забываешь рассказать людям? Нет, не забываю. Есть понятие Русь, есть понятие под, Русь, подменяешь, как есть как бы. понятие... Не, подменяете только вы, московиты. У вас все подменяется, манипулируется, почему? и даже сама ну, ты система Ты же не говоришь, демологии. что в одно время Русь это было одно, в другое время Русь понимали по-другому. Так же, как и украинцев, понимаешь? А может, тоже... прочитаем Данилевского, Не против? Прочитаем Данилевского. У вас цитат знаешь, нет, сколько у него книг? есть цитаты. Знаешь, сколько у него книг? Да, Ты ну, поведергивал ну, цитаты, конечно, классно. Повидергивал. А я вы тебе хоть, по факту вы говорю. Книгу, вы какую книгу читали? Я да тебе по лез. факту могу сказать. Не, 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 что не, по, не по факту. Найди Какую, мне книгу хоть у Данилевского... Данилевского? Какую книгу Данилевского я, вы читаете? Я слушал, я только слушал Данилевского. А, я вы, смотрел... вы ни одной книги не читали, Я его слушал, да. Я его слушал. Лекции слушал Читали вы что-нибудь? Нет, не Нет, все. Нет. Вот это вот это и есть э, для понимания того, о чем вы вообще общаетесь. Вы не понимаете вообще, за что вы mm -hmm. говорите. Игорь Николаевич да Данилевский, свои работы, 88 -го года, Древняя Русь, ой, 98-го. Древняя Русь, глазами современников и потомков, 9-го, 12 -го века. Вот ваша Русь, вот период, 9 -й, 12 -й век. Русская земля. Он пишет. Що э, по роботах, вот этих многих істориків, котрий чаперечисляв, 11-13 тринадцятого віков, каруської землі относили Київ, Чернігов, Переяслав. на левому берегу Дніпра, городець Остерсь, Остерський, на правому берегу Дніпра і далі на Запад, Вижгород, Білгород, Точецьк, Треполь, Корсунь, Богуслав, Канів, Божський на ю, на Южному Бугу. також Божьє, Котельни, Цубурзьк, на Западному Буге, Шуміск, Тіхомль, Вигошев, Гнуйні, Цумільськ, Басейн Тетєєва. сдвижень. Значит, основная часть русской земли лежала на запад от Днепра. Вполне возможно, что южные границы этой земли в более раннее время, чем 11-13 века, от которых сохранились летописные известия, были несколько иными, чем они вырисовываются по таким известиям. Во всяком случае, летописное описание первого нападения Печенегова на Киев 968 не упоминает никаких городов возле него. Для защиты страны этих кочевников Владимир ставит крепости на Стругне. То есть, вот в деталях Так все расписывается по городах, где границы проходили. В то же время в суставе русской земли не входили, не входили. Новгород Великий Великий, соотносящийся к нему городами Княжество Полоцкое, Смоленское, Суздальське, Владимирское, Рязанское, Муромское, Галинское, Владимир Волинское, Овору, Ширинске,